Приветствую всех, друзья! С вами на связи Алехандро. Мира вам и вашему миру. Сегодняшний сеанс ⁇ Общий расклад таро для мужчин и женщин ⁇ я хочу посвятить вопросу, кто сует свой нос в колесо вашей судьбы. По сути, это экспресс-диагностика на наличие возможных негативов, и мы посмотрим, кто или что по судьбе мешает вам тем или иным способом, возможно учтите, что это общая диагностика и идеально ее делать по фотографии, то есть ну, лично, да, а здесь вы можете просто проверить себя на наличие тех или иных негативных факторов и обстоятельств, ситуаций, комбинаций в жизни, происшествий в жизни, да. А может быть, даже где-то и Ощущений в физическом теле ну, последних событий или бли, событий ближайших дней. Да, вот так. Вашему вниманию, три отдельных расклада, которые вы можете посмотреть как один отдельный расклад, например, один, два или три. Можете выбрать комбинацию этих раскладов можете прослушать все целиком и взять для себя либо полностью все, всю ситуацию, либо что-то среднее, среднее арифметическое. Да. Также вы можете поблагодарить меня за диагностику. Способы благодарности вы найдете в описании под настоящим видео и в закрепленном комментарии. Ну и подписывайтесь на канал. Пишите комментарии, ставьте лайки и дизлайки. В общем, как-то так. Первое линия это больше будет относиться к прошлому да может быть с прошлого вторая линия это линия настоящего и третья линия это больше линия будущего но мы здесь делаем такие акценты все-таки на энергетике, не на прошлое, настоящее будущее, а на энергетике, которая на вас, да. Я делаю по 7 карт как раз 7 акцентов на 7 чакр. На 7 узлов чакровых, да? Ну, помните о том, что первая это Муладхара, вторая Сватхистана, третья Манипура, четвертая Анахата, пятая Вишутха, четвертая Аджна и последняя Сахасрара. Да, ну вот да. так так, я уверен, что вы настроились. <laughs> Какая спичка, гляньте, тонкая-тонкая. Интересно, получится зажечь или нет. Угу. Угу. Я Алехандро свечу зажигаю. На вопросы зрящего о наличии внешних влияний, отвечаю, свече гореть, правде быть, амин. Итак, я чувствую, что вы настроились. Давайте сдвинем и начнем сверху, да. Как бы линия прошлого, физическое тело запоры могут вас мучить могут жадность финансовый канал ослабленный на работе могут быть неприятности в прошлом могли потерять работу или могли получить на работе какие-то ну, как минимум проблемы или что-то пошло не так. На работе вам обещали. Может быть, какое-то повышение, переход, перевод, улучшение. Но в прошлом. В прошлом с родственниками на уровне печени желудка поджелудка. Что-то не отпущено. Запоры могут быть из-за родственников. Это может быть у вас наследственное что-то с кишками, желудком. Ну и здесь и желчный тоже может быть нагружен или страдать что-то такое. Сердце лабиринт. Здесь в отношениях могут быть просто проблемы, как таковые. Связано здесь прошлое с родом больше всего и родственниками. Отношения страдают или непонятные? Непонятные? Влияет на вас в прошлом женщина. И не важно, вы женщина или мужчина, у вас. Влияние, вы даже знаете об этом, ну по идее, то есть вы, это в голове вашей прямо отражается осознание, а, то есть кто мешает вам, кто сует свой нос, женщина, может быть мать, может быть сестра, может быть родственница, а может быть вашу, ваши родственные связи, просто кто-то сует нос именно женщина посторонняя. Может эта женщина иметь отношение к темным силам, особенно если у вас в отношениях проблемы, постоянный лабиринт, с печенью проблемы, с кишечником, с запорами и с финансами на работе. Эта женщина может быть с работы вашей, из коллектива. Такая линия судьбы. Обратите внимание на ломоту в суставах, запоры, отношения ваши. Они как минимум проблемные, лабиринт. И, кстати, вам еще нужно густоту, плотность крови регулировать каким-то образом. Здесь давление в сердце. Лабиринт ⁇ это пропускная способность в сердце. Вот. Идет это все равно от женщины. Еще раз, мать, сестра, посторонняя женщина, которая в коллективе на работе. Соперница, может быть. Может ли здесь влияние быть, если от вас ушел вдруг муж или жена? Да, может быть. Может быть влияние. Тогда просто вам блокируют волю, жадность, да, то есть удерживают этого человека, этого мужчину просто удерживают. И блокируют волю вообще к сопротивлению и к тому, чтобы вы пытались его как-то себе вернуть в своего партнера. Хорошо, вторая линия. Видите, опять затмение. И оно с жадностью рядом. Тоже может быть фин канал заблокирован. Может быть вообще проблемы со здоровьем серьезные. Наблюдение. Но ну, тут вам желательно проверить репродуктивные функции свои и здоровье по-мужски, по-женски. Оно может быть под серьезным, давайте так скажем, вопросом, серьезными проблемами. Лотос, проблемы с мужчиной и у мужчины здесь. Ритуалы, обряды, может быть, проводите, но они могут вам быть и в пользу. Могут вредить. Нужно смотреть индивидуально. Здесь вам желательно снимать порчу с глаз, с отношений и с сердца. Какая-то женщина может делать, это линия настоящего прямо сейчас, иглы, привязки остуды, могут быть головные боли, может быть проблемы со зрением, потому что голова у женщины от женщины, у мужчины от женщины здесь. И здесь больше такое вот отношение все равно из-за отношений. И зелье, ну зелье здесь оно как бы как и как аспект любого вида порчи на отношениях и как исцеление по сути зелье падает на верхнюю чакру и оно может быть как лекарство но в принципе группа лиц может тоже работать против вас но и группа лиц может быть за вас по сути поэтому вашу судьбу на вашу судьбу и вашу судьбу вторгаются именно из-за отношений, чисто из-за отношений, вот эта линейка, вот она. И вам просто нужно наблюдать отношения мужчины и женщины, как у вас происходит налаживание сексуального контакта, как у вас вообще вербальный контакт. По сути, здесь вот мужчину хотят к себе привязать или забрать из отношений. Блок на отношения и блок может быть на личную жизнь, именно на дела сердечные. По сути, есть какая-то или соперница, или соперник. И все это, по сути, отражается и в сердце, и в голове. Головные боли, такие покалывания в голове, в сердце может быть и в районе горла тут вот эпицентр получается очаг ну а все тело воспринимает как как усталость или как ломоту или как просто периодические пробои и проблемы со здоровьем но обращайте внимание особенно на чакру номер два здоровье по-женски и по-мужски щитовидку обращайте внимание и голову сердце обращайте внимание вот эти три карты и вот эта карта потому что все тело вообще под затмением поэтому как бы сами темные силы идут на вас больше да и может срабатывать любая чакра но особенно вторая четвертая пятая и шестая или забирают партнера, или блокируют ход к партнеру. Источник мужчина и женщина, может быть, без разницы. Кто, да, то есть мужчина и женщина. Кто? Не на кого и на кого на мужчину и женщину вторая линейка. Дальше идем. Да что ж такое тьма, жадность и затмение прям, да? Здесь тоже темные силы идут причем на все тело идет. Здесь дракон на сексуальной чакре. Здесь может быть без подселенец, может быть. Сущности могут быть. Механизм работа здесь по воле идет. Но это может быть и хорошей картой, в принципе. Расклад для мужчины актуален и на мужчину, из-за мужчины. В сердце мужчина. Может быть сильное сексуальное влечение. Может быть привязка мужчиной женщины к себе. Подчинение. Да, здесь подчинение. Здесь мужчина какой-то привязывает вас к себе. Да, привязка идет. Мельница. То есть, по сути, смотрите. У вас, вас, скорее всего, как женщина, мужчина к себе подчиняет. Ну, это первое, самое-самое, ну, самое очевидное. Причем подчиняет себе темной силой какой-то. Мало того, он за вами еще следит, наблюдает, делает работу. Вот, но а, если у вас не эта ситуация, то у вас просто уводят мужчину, если у вас все плохо, да, вот по, в работе, в здоровье, и ослабляется связь с мужчиной, то у вас просто забирают мужчину, кто-то себе, кто, тут не ясно, ну, очень далеко есть какая-то женщина, видите. Вот она. И здесь подчинение, паук, здесь может быть и паучья магия в том числе. Но по сути вас разъединяют с мужчиной. И если у вас это второй вариант разъединения с мужчиной и забирают его себе, уводят да, в другое измерение, в другие миры, да, то есть в другую реальность. Вот она. Мельница это другая судьба или связывает его нити судьбы с другой судьбой. Вот. Но самое очевидное, что здесь все-таки, если вы чувствуете какое-то прям нездоровое влечение к какому-то мужчине, особенно если он там темный или темный маг, да, вот такой он, мужчина темный прям, видите, волосы прям темные, то это может быть оно, просто вот подчинение и получается сексуальная привязка. Ну и может быть такое, что мужчина просто сдурел и ушел к другой женщине. Тогда вы на себе, на теле будете ощущать эту энергию частично. То есть по вам она прошлась для отвязки, а по нему она прошлась по привязке. Здесь будет страдать больше реальность. И будут такие сбои в реальности. Там, опять проблемы с деньгами на работе, может быть головокружение, панические атаки и попадаться всякие, всякие ползущие, могут быть пауки, комары, вот такое задалбливать именно голову, особенно по ночам могут сниться, муравьи, насекомые будут лезть вот в ваш, ваш мир. Там, где именно вот нити, нити, вот такое вот все время будет, да, связывающее. В любом случае из этих, в любом случае, как минимум лучше сделать для начала просто чистку, понаблюдать, как оно пойдет. Вот. И здесь вот оно все идет одним фоном, как в отношениях, а отношения уже действуют на материальный мир, работу, самореализацию и здоровье в целом. Мира вам и вашему миру, берегите себя, любите себя и миры, которые окружают вас, оставайтесь на связи и не бойтесь противостоять силам тьмы. Все будет доброе, оставайтесь на связку и до встречи, папа. -па.